селе Слутка Сыктывдинского района отметили праздник Казанской иконы Пресвятой Богородицы. Православные христиане из городов и районов Коми собрались в уникальном храме в честь Живоначальной Троицы. О том, как старинный храм обретает второе дыхание и как отмечает народ престольные праздники, знает Елена Кононова. Как вас зовут? Тебя как зовут, девочка? Меня? Да. Настя. Настя, а мальчика? Саша. Часто ссоритесь? Да. А что легче, поссориться или помириться? Поссориться. Вот. Мы поссоримся. Бах-бах. Ух, а ты что там? Отец Сергей Филиппов то и дело прерывает свое пение, чтобы поговорить с юными зрителями. Батюшка из Сосногорска, сам отец 8 детей, учит молодое поколение вечным ценностям – дружбе, верности, добру, любви. Никто не знает наперед, кого и с кем судьба сведет. Кто будет друг, кто будет враг, а кто знакомый просто так. Импровизированный концертный зал под открытым небом разместился возле храма в честь Живоначальной Троицы. Здесь верующих из разных районов и городов республики собрал праздник Казанской иконы Пресвятой Богородицы. В Слутке его старались отмечать даже в советское время. В алтаре уникального храма 2 престола. Один в честь Живоначальной Троицы, а другой как раз в честь Казанской иконы Божьей Матери. Село Слутка впервые упоминается в летописи в 1707 году. Оно находится неподалеку от Михаила Архангельского мужского монастыря в селе Усть-Вымь. Святую колыбель православия в Зырянском крае основал святитель Стефан Пермский, и поэтому вокруг обители селились крестьяне и возводили новые храмы. Сначала деревянные, а потом и каменные. В 1870-м священник Николай Спасский предложил построить церковь в Слутке. Возводили, как это всегда бывало, всем миром. Каждый кирпичик сделан из местной глины. До прихода советской власти церковь процветала. В 1937 году были сброшены колокола с храма. То есть храм уже не работал, когда сбросили колокола. То есть уже началось разрушение. А оставался деревянный храм Спасский. Ну и тоже также был сфабрикован документ, что якобы там никого прихожан нету и простаивает. И храм был тоже закрыт. И вся утварь, все это было подвергнуто уничтожению, что-то вывезли. Но в основном все это было раскидано, разбросано. Прихожане кое-что успели унести. Иконы, которые спрятали жители села, сегодня их потомки возвращают в храм. Вот уже несколько лет иеромонах Николай восстанавливает эту церковь. 137 лет назад возводить и украшать святыню помогали в том числе и его предки. В 1998 году этот храм окончательно был передан. И ключи нам дали от храма. И вот с тех пор мы восстанавливаем потихоньку. Спаси Господи тех волонтеров, которые приезжали большими такими коллективами, работали. Пол был разрушен, и вот этот пол практически с нуля все восстанавливали. Были привезены большие бревна, залиты ленточные фундаменты под эти бревна, чтобы они не прогибались. Восстановлена циркуляция воздуха под полом. Затем вот покрывали фанерой. Сегодня в старинной церкви среди прихожан немало детей. Тех, кому предстоит хранить и чтить традиции предков. Елена Кононова, Владимир Кривцун, телеканал Юрган, Сыктывдинский район.